научились в одно место все запихать. Хотя он чуть-чуть, видишь, смещается налево и ближе к нам. Задума половины салюта не видно. Кажется, у нас лучшие места для просмотра салюта. Еще 3 минуты.
обосрались, наверное. Слушай, вообще, да. А коты как собаки. Ну, еще 2 минуты, еще дофигища. Сейчас самая жесть пойдет, наверное.